Всім добрий день! Ми знаходимося в Одесі в салоні на Кіні 38. І в нас тут таке маленьке ток-шоу. Зібрались дівчата, в яких у всіх є проєктори. Покажіть, а то ми зараз їх не даємо. Це такий турманівий проєктор Lugabest і нам 200. У ну, наших дівчат ще є багато різних продуктів. Ну, ми сьогодні про це поговоримо. Один із проєкторів, найпопулярніших товарів Lugabest. Скажите, как давно вино у вас дома? Полина. Ну, по-моему, неделька, да? А, один тиждень. А у вас, пані Наталья? Декабрь 22 -го года. Півтори роки уже, да? да? А у вас, пані Наталья? Ну, уже больше трех. Больше трех лет? Купила подарок человеку, который сразу не воспринял меня. никак. А уже восприняв. Да, уже теперь конкуренция. Кто быстрее, кто раньше. Понятно, хорошо. первую для чего купляли у Я пришла сюда, никто меня не приглашал, я просто увидела, и меня как эти двери загипнотизировали. Я два дня ходила вокруг, и на третий пришла. Неделю ходила, и потом, значит, купила себе этот проектор. Вы знаете, у всех у нас много заболеваний, и список большой, и, и куда ни копни, где что-то не так. И, и просто было такое настроение, не то, что оно там все болит каждый день, но ну что, что с ним делать? А теперь я знаю, что много Best, я молодею, здоровею, и у меня совсем другое настроение, у меня появилась энергия, и я его обнимаю, и везде себе прикладываю. И легкость появилась в походке. <связывая> и как-то все полегче стало, и есть к чему стремиться. <связывая> Теперь я молодею. Молодцы. дякуемо. А у вас, пани Наталья, ты что там такие результаты и чудови. Да, результаты расскажи. чудови. Но я еще хочу сказать, как я его купила. <связывая> я о нем слышала, и когда ходила на массаж, мне его использовали его и я поняла что это очень удобная вещь и в поездку и и так дома его можно везде приложить где угодно и когда я пришла сюда и увидела что он продается и говорят берите но так берите я еще ну потому что финансово было тяжеловато но потом так сложились обстоятельства, что все удалось, получилось, и я взяла. И рассрочку тут мне дали пару месяцев, поэтому вот получилось. Я очень-очень довольна, и спалась, первые дни так вообще, я спалась с ним в обнимку, и где я его только не ставила, не прикладывала. И почки, и печень поджелудочная, все, бронхи сейчас ну сейчас в основном тоже только печень и, и бронхи и на глаза конечно на глаза услышав доктора Голода я что можно до пяти раз в день но пять конечно у меня не получалось три четыре а сейчас два три получается и результат виден в первую очередь по коже Кожа начала чиститься, все вот эти жировички на веках, попиломки какие-то, все поуходили, их не стало. Mm -hmm. вот. Ну и вот я сейчас у меня получилось, на тренажер я попала один, залезла, я много лет им пользуюсь этим тренажером. Но так получилось, что мне было тяжело слизь, и я придавила печенку. Даже, может быть, не печенку, а под У меня сильные боли были. И вот я этим только спасалась. У меня э, коврик есть. Сейчас в данный момент два ковра. Вот. И, и этот проектор и вот быстро уже полторы недели. И боль ушла. Чего? Так он у вас незаменный помечник. Да, а, и вот мы ездили в поездку с внучкой, с правнуком. Я тоже его с собой брала, было удобно. Хоть и лето было. Внучка так жарко, 40 градусов, куда еще проектор. А я говорю, так ты попробуй. После него как раз наоборот прохладно. Вот нормализуется как-то температурный баланс. Происходит очень хорошо. Еще когда вы ездили, вы еще куда-то его прикладывала, еще что-то у вас. А, папилонка. Ну, это она у меня отлетела уже, ну, как про проехали границу, mm -hmm. можно так сказать. Тут я его прикладывала все время, да, и она была, папилломка, тут на груди небольшая. Mm -hmm. Но, ну, мешает как-то. Ну, mm -hmm. все. вы не специально бедные? Нет, я же грею бронхи. Бронхи легкие. Вот, а, И походу она отлетела. Наликуешь, да, еще и походу еще что-то выликуется. А детям все-таки давала? Детям, правнуку? Ну вот да. они не хотят. А, так, еще не... Вот еще с ковриком, да, они уже начали понимать, что коврик хорошо. Правнук пришел ко мне, бабушка, включи коврик. Хотя он там сильно не сидел на нем, не акцентировал внимание, но вот включить, и ему хорошо, ему спокойно. сколько рот? Пять. Хорошо, дядя. Так, так Надея, вы. Ну, я уже сказала, что для мужа, потому что у меня был шейный остеохондроз, от этого головные боли там. Вот, и, и окружение там было все. Я ему купила. Он мне сказал, что ты мне купила. Ну, я Давай. спокойно к этому отнеслась. Кого простуда прикладываю, кого что-то заболело, молча прикладываю. Он увидел, что оно что-то помогает. И теперь у нас... Я жду, пока он закончит вечером, а потом уже я начинаю греться. Ну, я грею все. У меня шейный остеохондроз и и шею, плечи, там все. Вот это все выгреваю. И нос там, в общем, недавно была аллерия такая, на мне каждый раз весной. И чихание бесконечное, глаза, сухость и так далее, и так далее. Я да. начала греть, я гореть начинала отсюда, сюда, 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 сюда. Ну и слава богу. Mm -hmm. так, э, ну, еще когда я чувствую какой-то э, сквознячок, я еще реагирую. А mm -hmm. так вот все спокойно. Ну, по вас і не скажеш, ну, що у вас алергія, правда? Ну, же? Щас... Що ви ж не чихаєте? Ні, ну, жаврю, вже не вас... чихаєте. З носу не дочекає, що точка ходити. Що... Ну, а все остальное гріємо, все, що можна. Все, що що, що дітей піскнуло, гріємо. <рес> <рес> Тоді <Туди> прикладно. <рес> так що спасибі. Що ви порадите іншим людям, нашим відвідувачам, хто недавно прийшов? Що ви можете порадити? Вот я, Светочка, мне дала книжку прочитать. Я уже половину прочитала. Но ну, начала сзади, с отзывов, потом вперед. Ну, в общем, я хочу сказать, что восточная медицина ⁇ это сила. Это глубокая, разумная, все такое. И кто сюда раньше придет, тот раньше оздоровится, а кто-то, может, дольше проживет. Всем рекомендую. Супер, прям в яблочко. Хто раніше прийде, то довше проживе. Mm -hmm. Почули? Ще можна життя собі продовжити. Знову без. Дякую. А ви що побажаєте, Комнатеря? Ой, я побажаю, щоб кожен знаходив можливість придбати це обладнання. Воно корисне і дуже. Дякую. Ну, я так скажу, прислуховуйтесь до свого організму. От Він нам скаже, куди потрібно прикласти цей прибор, як сказати. Так? Так. І він не один, їх тут багато. І дуже хотілося б, щоб, щоб всі люди зрозуміли, що це дуже корисна справа, ну, без. Так, і ви ще за кровоток колись хорошо говорили. <звук> що коли в органі буде хороше, ми покращимо тепло. Раз, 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 Щас я вспомню, в чому було розговор. Коли ми даємо тепло, то там буде. А, если... якщо... Як... <звук> <tak>? як вам вийдеш? <звук> <putting? звук> якщо ви чувствуєте, що вас щось так заболело, <звук> да? і там mm -hmm. щось виходить успокіня. если вы прикладываете вот эти приборы, тут их разные есть, что коврик, что на кровать, что там, не буду перечислять все, то происходит при прилив крови, происходит расширение сосудов, прилив крови, а это значит, что вот это помогает снять воспаление того или другого органа, там места, там что там, вы синяк, если приложить, то он тоже проходит быстрее, вот так что это необходимо. Это, ну не знаю, оно не мешает. Да, такое я думаю. Потому... питание органов. Конечно, ну да, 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 потому что кровообращение улучшается. Да. И mm -hmm. тем более в нашем, в моем, я буду говорить, Люди... в возрасте уже сосуды слабенькие, тоненькие. В элегантном Опа. вашем лице. Дякую всем. Супер. Это было супер интервью. Теперь вырезайте, что требуется. Да, все. Ем, что же,